Первая книга Царств, 18 глава, 6 по 8 стихи. 6 по 8 стихи. Вы нашли? 18 глава, первая книга Царств, 18 глава, 6 по 8 стихи. Когда они шли, при возвращении Давида с победы над филистимляном, то женщины из всех городов израильских выходили навстречу Саулу с пением и плясками, то торжественными тимпанами и с кимвалами. И восклицали игравшие женщины, говоря: Саул победил тысячи, а Давид десятки тысяч. И Саул сильно огорчился, и неприятно было ему это слово. И он сказал Давиду дали десятки тысяч, а мне тысячи. Ему не достает только царства. Я хочу вам рассказать ситуацию, которая здесь была. Вы помните события, которые происходило, когда Голиаф выступал против израильского народа? Филистимский воин. Голиаф — это филистимский воин, это вражеское ополчение или войска против Божьего народа, израильского народа. И этот Голиаф выходил в течение 40 дней. В течение 40 дней Голиаф выходил и оскорблял и издевался над Божьим народом. И говорит: если у вас есть, кто может сразиться со мной, представьте его. Извините, Дух Святой опять меня перебивает. Я только что видел щитошей. И я думал, что это какой-то щитовирка, но более серьезно. Перед раковом состоянии шея, рак горла или что-то подобное. Что-то подобное. Серьезное положение, не щитовирка просто, а как у вас рак горла или что-то, либо рак, либо что-то подобное, предраковое состояние. Кто это? Положите вашу, я вас не вижу. Машите мне рукой. Хорошо, положите руку, я вас вижу теперь. Положите руку сейчас. Во имя Господа Иисуса, Создатель всего, повелеваю этим проблемам шеями и горлами удалиться с корнем прочь и вон во имя Иисуса Христа. Будьте исцелены, братья и сестры. Аминь. О, Год. Еще один наркоман, который не поднялся. Еще один наркоман. В этом зале, как я молился за двоих, два поднялись, еще кто-то не поднялся. Вот он. Подними свои руки и скажи Богу: Господи, освободи меня. Именем Иисуса. Я повелел духа наркомании. Вейди прочь! Yes! Будь свободен во имя Иисуса Христа. Правое колено, если это у вас беспокоит, очень сильно беспокоит, пищет прямо. Правое колено, положите руку на себя. Правое колено. Я не вижу руку. Аминь. Будьте исцелены именем Иисуса. Поясните, будьте исцелены именем Иисуса. Я повелеваю, чтобы диски восстановились на место во имя Иисуса. Укрепитесь и исцелитесь. Под мышкой именем Иисуса я повелеваю исцелиться.
Будьте исцелены во имя Иисуса Христа. Грыжа позвоночника, положите руку. Мамахасика бошикадандая. Я повелеваю именем Иисуса. Рассосаться эта грыжа во имя Иисуса. Yes! О, Господь! Покрой Твоей славой. Правое ухо открывается прямо у кого сейчас. Именем Иисуса положите пальцу у кого-то правое ухо. Именем Иисуса я повелеваю этому уху открыться во имя Иисуса. Если у вас левое тоже, именем Иисуса откройся. Слава Богу, слава Богу. У кого-то опухоль в груди. Правый грудь. Деви, поднимите вашу руку. Положите руку на эту грудь. Пабахасия, Макатамория, Матанда, Макутабакадия. Я повелеваю во имя Иисуса этим опухолям рассосаться. Уйдите прочь во имя Иисуса. Вон отсюда. Я заклинаю вас именем Господа. Уходите прочь. Левое ухо. Бог открывал кого-то левое ухо. У вас почти 100% глухоты на ухо. Левое. Почти 100%. Именем Иисуса. Во имя Иисуса. Я повелеваю этому уху. Прямо сейчас. Этим ухам, этим ушам. Откройтесь во имя Иисуса. Дух глухоты всего этого зала. Я повелеваю вам именем Иисуса. Прочь! Станьте здоровыми, и с правыми, и с левыми ушами. Именем Иисуса начните слышать на 100%. У меня никогда слышать вас. Но после проповеди, вы сейчас слышите меня. После проповеди я прошу вас, бегите сюда, чтобы свидетельствовать. Кого Бог назвал. Кого Бог назвал сейчас. Просто после проповеди сразу приходите сюда. Мы будем молиться. На это человек, у кого проблема с поясницей, Бог уже исцеляет вас, чтобы вы не чувствовали там, даже до сих пор. Бог уже восстановит ваша поясница. Именно грыжа, эта грыжа уйдет наконец, навсегда. Не останется там. Не устоит и не состоится. Именем Иисуса, планы Божьи. Планы сатаны. Помните историю, о чем мы говорили? Да. Голиаф. После того, как Голиаф выходил на Давида, на израильского народа 40 дней подряд. Израиль не мог противостоять его. Израиль не мог представить даже одного воина, который мог бы идти против. И, конечно, вы знаете историю, мы еще будем читать. Тогда Давид пошел против Голиафа и победил, одержал победу. И после этого, когда они возвращались с фронта, написано, женщины начали петь. И давайте будем слушать слова их песни еще раз. 6 по 8 стихи, 18 главы. 6 по 8 стихи. Когда они шли, при возвращении Давида с победой над филистимлянином, то женщины из всех городов израильских выходили навстречу Саулу. Царь был Саулом. Саул был царем. Так, выходили навстречу царю с пением и плясками, торжественными тимпанами и с кимвалами. Они всегда так делают после победы. Но обычно они так встречают царя. Это человек, у кого опухоль в груди, не переживайте. Правый грудь у вас уже под Божьей операцией. Я вижу, что вы сейчас у вас Божьи боли происходят и такие движения. Но ничего, это нормально, Дух Святой работает. Просто благодарите Бога. 7 стих. И восклицали игравшие женщины, говоря,
Саул победил тысячи, а Давид десятки тысяч. И Саул сильно огорчился, и неприятно было ему это слово. И он сказал: Давиду дали десятки тысяч, а мне тысячи. Ему не достает только царства. Как вы это понимаете? Как вы это понимаете? Как? Зависть. Это со стороны Саула. Но что женщины делали? Как вы понимаете, что женщины сделали? Они дали больше славу кому? Давиду вместо Саула. Потому что действительно это он одержал победу. Заслуженно, правда ли? Давид после этого сражения стал героем в Израиле. Но я вам скажу, почему женщины так пели. Женщины само по себе не виноваты. Вы слушаете меня? Не женщины виноваты. Посмотрим предыдущие стихи. 17 глава. Откройте 17 главу, пожалуйста. 22 по 24 стихи. Давид стал героем заслуженно. И женщины делали только то, что естественно. Когда они дали ему десятки тысяч, а Саулу только тысячи. Давайте посмотрим, как это событие развивалось. 22 по 24 стихи. Давид оставил свою ношу обозному сторожу и побежал в ряды. И пришедший спросил братьев своих о их здоровье. И вот, 23 стих, когда он разговаривал с ними, единоборец по имени Голиаф, филистимлянин из Гефа, выступает из рядов филистимских и говорит те слова. И Давид услышал их. И все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. Убегали от него не только израильские солдаты и офицеры. Убегали от него и сам царь Саул. Но Давид противостал Голиафу. Вы знаете историю. И победил. То, что женщины признали, заметили и признали это всего лишь естественно. Естественно. Грех Саула тут, или ошибка Саула тут, есть урок для нас сегодня. И об этом я буду проповедовать. Название моей проповеди: не отклонись от своих обязанностей. Не отклонись от своих обязанностей. Саул, будучи царем, также является главнокомандующим страны. Вы это знаете, да? Он был главнокомандующим. Он должен вести армию победы. Но в данной ситуации он убоялся и ушел от ответственности. Но другой человек нашелся, то брал на себя эту ответственность. Но послушайте сюда, очень важно. Готовность брать на себя ответственность обозначает готовность быть руководителем. И наоборот, тоже правда. Неготовность брать на себя ответственность обозначает неготовность быть руководителем. И потому что Саул отложил
отвернулся, отклонялся от своих обязанностей автоматически, потому что он не взял на себя ответственность, автоматически что это обозначает? Он отказался от авторитета, от власти. Поймите меня. Вопрос о власти и авторитета лидера или человека решается только на поле битвы ответственности. Авторитет нужен всем. Каждый хочет, чтобы его уважали. Каждый хочет, чтобы он был достойный, чтобы его приняли как достойного человека. Каждый хочет иметь авторитет. Каждый хочет иметь хорошую репутацию. Каждый хочет, чтобы его уважали, чтобы к нему хорошо относились. Но послушайте меня. Во-первых, скажите кому-то, ты нуждаешься в... Как лучше сказать? Тебе нужен авторитет. Больше авторитета. Хорошо. Окей. Ладно. Мы все нуждаемся в авторитете. Мы все, нам всем нужны. Нам все нужен авторитет. Мы все нуждаемся в том, чтобы получить и иметь больше авторитета, больше равенства в обществе. Но слушайте, если ты школьник, хорошо, это хорошее дело, быть авторитетным среди школьников. Если ты бизнесмен, это хорошее дело, быть авторитетным среди бизнесменов. Если ты рабочий, это хорошо, быть авторитетным среди рабочих коллегов твоих. Если ты служащий, это хорошо, иметь авторитет перед твоих коллег. Это нормально. Не иметь гордость, но иметь авторитет. Завоевать авторитет можно не через гордость и не через хвастовство. Хвастовство. Вы знаете, большинство людей, они думают, что авторитет можно заработать, заслужить, получить через хвастовство. Или через гордыни. Я никого не знаю, я никого не приветствую. Прямо лобный. Или как мы говорим, прямо твердолобный. Твердолобный. Или твердолоб. Тебе не делает честь. Твердолоб. А плохое качество. Это гордость. И послушайте, что Бог говорит о гордости. С гордостью идет рано или поздно поношение. Посрамление идет с гордостью. Если ты гордый, хочешь, не хочешь, рано или поздно Бог, ты будешь посрамлен Богом. А также гордость предшествует падению. Как только что вы начинаете видеть гордого человека, все, знаете, что он уже приблизился к клифу, к пропасти. Он скоро упадет. Потому что гордость — это знамение того, что предшествует, что кто-то сейчас упадет. Гордость предшествует падению. Окей? Но авторитет — это совсем другое. Можно завоевать авторитетом Божьим путем. Я хочу вам сказать, как завоевать авторитет через Божьими путями. Не через гордость. Гордость — это уничтожение. Гордость — это разрушение. Гордость призывает как магнит поношение на себе. Гордость призывает на себе как магнит разрушение и падение. Однако, всем все-таки нужен авторитет. Как не завоевать авторитет? Даже в церкви. Или в зале. Не через крики, что ты бьешь всех. Есть некоторые люди, пастыря или руководители, которые хотят завоевать авторитет. И из-за этого они давят своих подчиненных. Ты не такой. Да. И у них есть результат.
на какое-то время. Потому что эти подчиненные, пока им нужны, будут говорить, да, все, да. Я люблю тебя, мы любим тебя, мы любим тебя, мы любим. Но на самом деле, они скажут тебе так, но тебя ненавидят до кости. И при малейшей возможности сделают тебя гадости. Потому что ты завоевал авторитет страхом. А страх есть разрушение. И они будут искать способ, как тебя разрушить и понизить. Но, если я все равно нуждаюсь в авторитете, как мне получить этот авторитет? Алло? Здесь авторитет приходит Божьим путем только через ответственность. Сколько ты готов взять на себе ответственность за дело, за работу, за проблему, за ситуации, обстоятельства сложные, за сложность, сложные обстоятельства. Сколько ответственности ты готов брать на себя, ровно столько у тебя и будет авторитет. Иногда даже Бог позволяет нам проходить через всякого рода притеснения, проблем, неудачи, обстоятельства сложные, чтобы повысить нас. Потому что Он знает, что мы возьмем ответственность на себя. Мы не будем скрывать голову под как страусы. Как песок, как страусы. Но будем говорить, да, что это? Я сделаю вместе с Богом. Бог поможет, мы решим. Но Саул, это пример страуса здесь, который вместе со всей огромной армией спрятал свою голову в песок. Алло? Послушайте, какая бы у тебя не была должность? Его должность была высокая. Он был царем Израиля, главнокомандующий, должность, штамп. Но какая бы у тебя ни была должность, название, твой авторитет зависит не от должности, только от каких ответственностей ты готов брать на себя. И слушайте меня, да? Авторитет приходит не через усвоение чего-то, имя себя, скажем, но приходит через определенное количество ответственности, которые ты готов нести. Скажи кому-то, твой авторитет зависит от твоих ответственностей. Алло? Мужчины, вы здесь? Кто мужчина, поднимите вашу руку. Потому что некоторые из вас, вы мужской пол, но вы не мужчина. Откуда я знаю? Послушайте. Послушайте. Скажу. Понятно, да? Вот почему некоторые из нас мы в галстуке, но мы не управляем нашим домом. Потому что все ответственности только женщины берут на себя. Они забивают гвозди, они покупают продукты, они все делают. Они на кухне, они гладят, они все свистят. Поэтому вы не мужчины. Вы просто ходите трусы. И все. Носите трусы. Бруки. Какая разница? Брюки.
Ответственность определяет авторитет. Ответственность определяет власть. Алло? Может быть, вы были в какой-то стране когда-нибудь? Или вы видели такую страну, где люди занимают должности? И по мере своей должности, или по названию своей должности, они должны были иметь положение. И они имеют положение. Но когда люди занимают, слушайте внимательно, когда люди занимают должности разные, но при этом не несут ответственность за занимаемую должность, хотя они сидят там, они будут выдавать какой очень указы, постановление, но люди не будут выполнять их. Я могу гарантировать вам. Почему? Потому что они делают это, дают указы, занимают должности, но они малоответственны, они не несут ответственности такого степени, как их положение. Тогда получается, что они будут говорить, но люди не будут реагировать. Это духовный закон. Они могут поставить милиции, сколько хочешь, или солдат, но люди все равно будут делать по-своему. Потому что есть духовный закон. Люди будут слушаться тебе. Твоя власть, реальная власть, это то, что идет за твои невидимые поступки. Те ответственности, которые ты берешь на себя. У кого-то здесь есть проблема ногтей рук, большой палец, по-моему, одной из руки. Большой палец. Я думал, правой руки. Большой палец. Как будто гниется ваши ногти. То есть что-то такое. Болит, короче. Положите руку, Бог исцеляет вас. Алло? Вы здесь? Это была проблема Саула. Саул занимал должность, но потому что он не был готов брать на себя ответственность, он терял свою власть духовную, авторитет свой терял. И потому что он не брал на себя ответственность, и целая армия не смогла ничего делать тоже. Он может дать сколько очень указов, но армия не будет ничего делать, потому что он сам уже не берет на себя ответственность. Мужья дорогие, если вы хотите, чтобы ваши домашние уважали вас, начните брать ответственность на себя. Ответственность за уборки, за мотание пол. Ответственность, да. Всякая ответственность начинается с малого. Ответственность за стирки одежды и так далее. Или другие ответственности. Я не знаю, как у вас будет получаться, но берете себе ответственность. Мамы тоже. Вы хотите, чтобы ваши дети уважали вас? Не надо контролировать детей. Контроль поражает сопротивление. Противоположная реакция. Надо просто брать ответственность за их судьбу и за их трудности на себе, и все. Не надо их контролировать, повелевать их и туда-сюда. Нет, оставьте их. Пускай гуляют. Но вы делайте то, что они не могут делать. И авторитет, и власть ваша будет утверждаться. Посмотрите на это местописание. 24 стих. И все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. Страх есть причина номер один. То, что собирает у людей ответственности. Из-за страха. Допустим, если я сейчас скажу, у кого нет служения в церкви, нашей церкви, поднимите ваши руки. У вас нет реального служения, поднимите ваши руки. Встаньте, пожалуйста, на ноги, будьте любезны. Будьте так любезны. Видите, сколько нету служения. И они ходят в церковь. Хорошо, присядьте.
Спасибо. Вы очень послушны. Люди боятся ответственности. Но зря. Слушайте. Человек, который не готов брать на себя ответственность, даже в церкви, в Доме Божьем, Бог также не сможет ему доверять ничего. Сколько ты готов брать на себя дела Божьи, столько и Бог готов вложить в твою жизнь. Зачем вам терять столько? И вы ходите в церковь. У меня наоборот. Я такой человек, что если я уже что-то начинаю делать, я на 100%. Я уже все. Если вы уже решили прийти один в церковь, вам надо это делать ногами, руками, всем сердцем, всей душой, всем то, что у вас есть. На самом деле. Почему? Допустим, как вы думаете? Неужели вы думаете, не обманывайтесь? Вы думаете, что я буду только приходить в церковь? Не плачу свою десятину, пожертвование приношу, и хожу, и прихожу. И вы думаете, и люди, допустим, требуют в церкви, помогайте что-то делать и так далее. Вы думаете, не касается. И вы думаете, что Бог это не видит? Конечно, Бог не дурак. Даже в миру этот его закон работает, тем более в церкви. Даже если вы заняты, очень заняты, есть люди здесь, в этой церкви, которые из-за рода их работы, они не могут делать что-то в церкви, помогать что-то. Но они сделали, поставили себя в финансовом служении, помогают людям. Я вам скажу что-то. Вы не берете на себя ответственность за Божьи дела, и вы хотите, чтобы Бог брал ответственность за ваши дела. Хитренько. Всем хорошо прийти и сидеть. Я только буду проповедовать, потому что ты же пастор. Ты ответственный. Мы только будем приходить сидеть. Но, например, послушайте. Вы не знаете факт. Я просто расскажу вам, потому что действительно, когда мы приходим в церковь, мы не знаем некоторые вещи. Но послушайте такой факт. Группы прославления здесь участвуют около 200 человек. Если все считают хор, прославление, все. Не все каждый раз стоят там, но около 200 человек. Есть люди в церкви, которые сказали, и они это делают бесплатно, сами. Еще работают где-то. Кто-то из церкви говорит, я ищу кого-то из вас благословлять, чтобы вы могли больше. Спасибо, что вы что-то делаете для Бога. Я не могу это делать, но я прихожу, я рад, что вы играете. Бизнесмен, сам. Я хочу благословлять вас. Потому что вы делаете нам хорошо. Но некоторые из нас никогда не думают об этом. Не думают, пускай они играют. Допустим, у нас стулья здесь 3000. Не хватило сегодня. Еще больше добавили. Стульев. Скамейки уже добавили, я вижу. Видите? 200 человек принимают участие только в группе порядка. 200 человек. Только чтобы делать порядок. 200 человек. Но вы не знаете. Вы можете просто прийти и сидеть. Не зная, что с 8 утра. Или с 11. Некоторые уже приходили, чтобы это сделать. Бесплатно, сами. Но вместо 200 человек, которые это должны делать, это делает 50 человек. Когда мы можем больше иметь. Почему? Допустим, 50 человек приходит и расселяют стульев. С утра или вечера есть это человек. 50 человек, мужчины. Кто из вас среди них? Видите? 1, 2, 3. Остальные, мы не знаем, только пришли и сидели. Видите? Бог, вы думаете, Бог это не видит? Конечно видит. Брат, который свидетельствовал о том, что где он, Стан, этот брат. Он один из них.
Потому что люди, которые знают, что Бог сделал для них, у меня нет денег, чтобы давать Богу, или чтобы дышать, но я служу. Присядь, спасибо. А кто из вас знает, что где-то женщины тоже приходят, чтобы стерять эти все вещи? Никто не знает. Но хорошо нам всем. Но Бог это видит. Поэтому, когда мы всегда спрашиваем, что у нас 37 служений, подразделения служения в церкви, которые вы можете записаться, это серьезно. Не все могут сделать это, но кто-то может делать другое. 37 разных. Видео бесплатно делают. Аудио бесплатно. Настройки бесплатно. Все просто кто, что может делать для Бога. Видите, сколько служений они выставили свои карты, чтобы приглашают людей. Приходите, им нужны люди. Допустим, 50 человек приходят, чтобы расселять с утра. 60 человек встречают людей, посаживают людей. И вы знаете, самое обидное, из 60 человек, которые присаживали людей, рассаживали людей, остались только человек 15. Знаете почему? Члены церкви грубят их. Куда вы, почему вы должны мне сказать, куда идти? Почему вы должны мне сказать, где сидеть? Но вы что, кто вы такие? Вообще, зачем вы здесь стоите? Хорошо, допустим. Никто не стоит. Ничего не пасали, да? Ничего не закрыто. И вы говорите, куда я попал? Люди, которые бесплатно, 60 человек, учатся, работают. В свободное время приходят. Мы еще грубим их. И мы потом будем молиться. Господи, почему пастор не называет мою болезнь? Почему пастор не называет мою проблему? Господи, забил, что только что грубил кого-то. Бог поругаем не бывает. Ты не можешь служить, ты сам ничего не делал. А те, кто делает, поносишь их. Бог дурак. Нет. Дети. Больше 200 детей. Каждое служение. 200. Родители не знают. Приходят, бросают детей и гуляют. Люди, которые тоже ничего не получают. Сами, бесплатно. Служат Богу. 20 женщин, мужчин работают с ними. Возле с чужими детьми. Мы приглашаем. Пожалуйста, кто может помочь с детскими воспитаниями? Никто. Так что ответственность, авторитет нужны каждому везде. Не только в миру, но перед Богом. Важно, чтобы мы могли иметь авторитет перед Богом тоже. Когда Бог уважает тебя, вы знаете, вы можете дойти до такого ситуации. Окей, послушайте. Почему я должен говорить здесь? Господь исцели. Допустим, Бог сейчас мне только что говорит. Скажи об этом. У кого-то есть проблемы с зубами. Передними зубами. Передние зубы. Качается. Хочет отпасть. Бог хочет восстановить сейчас. Кто он это сделает? Кто? Это. Передний. Здесь. Во. Я вижу вас. Положите руку. Теперь будьте исцеленными. Аминь. Локоть. Будьте исцеленными. Во имя Иисуса. Хорошо. В четверг, в воскресенье, кто-то видит, будет свидетельствовать. Потому что я молился. Кто я такой, чтобы Бог услышал меня? Вы заметили? Есть люди, которые шесть слова перед Богом, их слова, это для Бога, это как закон. Бог делает. Потому что Бог уважает их. Вот причина. Потому что они берут ответственность за Божье дело. А некоторые из вас, вы можете молиться и от головой бить стенкой. Бог ничего не делает, смотрит. Потому что это несправедливо. Ты не берешь ответственность за его дело. Авторитет нужен везде. Даже перед Богом. Иов имел авторитет перед Богом. Иов. Дьявол появился перед Богом.
И Бог, гордясь об Иове, говорит дьяволу: сатана, откуда ты? Я гуляю там туда-сюда. Нечего делать. Хорошо. А ты видел моего раба, моего сына Иова? Я горжусь о нем. Он праведный. Он ходит праведный. Он состоятельный. Он достойный. Он беспорочный. Это мой сын. Иди искушай его, если хочешь. Он меня не отречется от меня. Вот он мой. Я его знаю. Кто хочет, чтобы Бог гордился о нем таким образом? Окей, опустите руки. Авторитет перед Богом. Кто хочет, чтобы когда он стоит на сцене? Почему я сказал? Я думал, почему Бог говорил? Потому что все то, что я здесь делаю, практически все мы можем делать. Но потому что не все получается, не у всех может так получается. Поэтому Бог, наверное, сказал мне, чтобы каждый из нас на служение помазания взял с собой масло и платок. Потому что я буду молиться Богу. И потому что я попросил у него, чтобы он пошел с вами, куда бы вы ни шли. Он это будет делать. Почему? Отношение у нас такое. Но кто хочет, чтобы у него было тоже такое отношение с ним? Начинается с малого. Нести ответственность. Братья и сестры, еще раз. Конечно, я не говорю о тех людей, когда я говорю служение в церкви. Разными местами можем служить. Допустим, кто-то не служит здесь прямо в церкви, но кто-то служит у себя. На домашней группе или на работе, где он работает. То есть таланты разные Бог дал нам. Каждый служит Богу по-своему, правильно, да? Но я говорю те, которые могут, которые ходят в церковь. Просто вы не знали, вы не задумались об этом, или вы бы хотели. Есть молитвы, есть сколько служений? 37, 6, 37. О чем я говорю? Я хочу делать так, чтобы каждый из нас так был авторитетным перед Богом, так стал близким к Богом, чтобы Украина знала, что есть люди, которые ходят по этой земле, в котором Бог живет. Где бы мы ни были в ресторане, люди будут видеть, что мы отличаемся. Мы будем входить в транспорт, и атмосфера в транспорте будет меняться, потому что Бог будет туда входить с нами. Это то, что я хочу, чтобы мы были активными верующими. До такой степени, что мы начнем говорить кассе начнем говорить, просто начнем говорить два слова, и люди захотят слышать нас. Люди будут рассказывать мне. Ученые и люди, которые более грамотные, чем нас, будут открывать рот и говорить, что говори. Если мы будем верными Богу, и мы будем верными в церкви. Группа порядка, там женщины нужны, девушки нужны, мужчины нужны. Не только расстелить надо, но надо помогать людей сидеть. Вот брат Иван, он постоянно кричит, бегает туда-сюда. Стан, он лидер группы порядка. Нам нужно еще человек 100 там. Поэтому из тех, которые нету служения, пожалей, молодые, неважно. Кто может бы помочь в группе порядка? Поднимите свои руки. Я не знаю, почему я заговорил об этом. Это не моя проповедь, я продолжу свою проповедь потом. Кто хочет, записаться в группу порядка. Машите ваши руки, пожалуйста. Что такое группа порядка? Приветствовать людей, помогать им растягивать. Разве не приятно, когда вас приветствуют, когда вы входите в зал? Нет? Конечно. Когда вам помогают найти место сидеть. Поднимите руки. Я жду человек 100, а человек 3 поднимает руки. Боже мой. Короче, не доходит до людей. А где остальные? Давайте станем, кто может соединиться к Ивану. Группе порядка. Молодые, пожалеют, станьте. Мужчины особенно, чтобы стулья расселять. Спасибо. Человек 10 у вас понравилось. Может быть, больше еще придут. Спасибо. Еще другая статистика. Просто я думаю, что это нужное время сказать. Если я проповедую, люди будут спешить опять домой. На каждый месяц, кто из вас может догадываться, сколько людей у нас кается в церкви? Новые люди, которые приходят в нашу церковь, 600. Минимум 500. Это самый минимум. Каждый месяц прибавляются в нашей церкви.
Каждый месяц. Иногда доходит до 1000. От 600 до 1000, от 500 до 1000 человек. Каждый месяц новые люди. Но вы знаете, сколько из них остаются? Регулярно остаются из 500 100 или 120. Из 1000 270 или 250. Все. Это всего лишь 20%. Это очень плохо. Или сколько процентов? 20-25. Это очень плохо. Вы знаете почему? Потому что когда люди каются так, нужно, чтобы кто-то подружился с ними. И работа над ними, когда дьявол будет атаковать их, чтобы помогать им укрепиться в Боге. Но не кому. Вы слушаете, когда люди каются, все спешат, уходят. Это группа наставничества у нас. Нам нужно там 1000 человек. Сейчас у нас человек там 200. А мы, сколько у вас? Максимум, все вместе. Есть разные распределения под категории для этого. Но нам надо до 1000 человек. Так что, если вы ходите в церковь, вы можете помочь людям, которые каются, приветствовать их, звонить им, приглашать их в церковь. Это единственное, что надо. На домашней группе, на АБЦ. Вы думаете, хорошая идея это? Помогать. Если бы вам никто не помог, многие из нас бы отошли от Бога, правда? Кто согласен? Конечно. Кто бы хотел участвовать в этой группе утверждения, которые будут выходить помогать людям? Если вы еще не участвовали, вы не участвуете на сегодняшний день, вы не выходите, вы не помогаете людям, вас будут учить. Но я просто хочу знать, примерно, нам нужно будет 1000 там человек. Поднимите ваши руки. Так. 5, 6. Хорошо. Кто там лидер группы утверждения? Вот сестра у нас, Луда. Нужно подойти к ней после служения. Кто уже в группе порядка, нужно подойти к Ивану после служения. Это наш общий дом. Давайте скажем, церковь это наш общий дом. Я призывал, давайте возьмем ответственность. Мы берем ответственность за Божье дело, и Бог берет ответственность за кого? За наши дела, за наши проблемы, за нас. Давайте продолжим нашу проповедь. Первая книга Царств, 18 глава, 17 глава, 24 стих. 17-24. 17-24. И все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. Посмотрите, на что парадоксально тут. Люди убегают от ответственности. Но послушайте, истина заключается в том, что убегать от ответственности это то же самое, что убегать от чего? От авторитета, от власти. Они убегали от ответственности, но Давид встал и взял ответственность на себя. И что вы думали? Потом, что он получил? Он получил авторитет. Он встал, взял на себя ответственность, и авторитет пришел к нему. Поэтому женщины начали петь и давать ему славу, а царь получил меньше авторитета. Потому что нельзя убегать от ответственности. Скажи кому-то, нельзя убегать от ответственности. Аминь. 38 стих. 38 стих. И одел Саул Давида свои одежды и возложил на голову его медный шлем и надел на него броню. Послушайте внимательно, пожалуйста, сейчас. После того, как Саул отказался идти на фронт, и Давид согласился наоборот идти, послушайте, что случилось. Произошло пророческий акт. Саул думал, что он просто дает Давиду физический наряд.
И посмотрите, 38 стих. И одел Саул Давида свои одежды. Это символ того, что уже произошло в духовном мире. В духовном мире, когда Саул отказался от ответственности, это обозначает, что он отказался от чего? От своей власти. Потому что он был царем. Он был царем, и как царь у него была власть. Поэтому как только что он убегал от этой власти, отказался от этой власти, автоматически он, значит, отказался. Он снял себе одежды власти. Он снял себе одежды царского. Он снял себе власть царя. Он снял себе авторитет царя. И что он сделал? Он приложил эту власть, этот авторитет. Приложил кому? Давиду. Почему? Потому что именно Давид стал взять ответственность на себя. Это уже было как бы физическое отражение того, что в духовном мире уже произошло. В духовном мире это уже факт. Не случайно женщины, которые ничего не знают, наивные женщины, начали петь. Но они начали петь того, что уже произошло в духовном мире. Они просто так пели, вроде бы просто так, но это духовный закон. Даже если вам по 80 лет, 90 лет, можно записаться от тебя группу, молитвенную группу. Можно молиться от тебя. Можно что? Ну, каждому найдется место в церкви. Кто имеет талант, они поют, видите, очень приятно. Даже люди, которые заняты, они тоже приходят и участвуют. Потому что они берут на себя ответственность. Посмотрите, пожалуйста, 18 главу. 18 главу, 6 и 8 стихи. 6 и 8 стихи. Когда они шли, при возвращении, это то, что мы уже читали, что они пели. Когда они шли при возвращении Давида с победы на филистимлян, то женщины из всех городов израильских выходили навстречу Саулу с пением, плясанием, плясками, и с торжественными тампали пели, восклицали игравшие женщины, говоря, Саул победил тысячи, а Давид десятки тысячи сегодня. А Давид десятки тысячи, а Саул сегодня тысячи. Потому что в духовном мире он уже передал инициативу. 17 главе, 32 и 34 стих. 17 глава, 32 и 34 стих. И сказал Давид Саулу, пусть никто не упадет духом из-за него. Раб твой пойдет и сразится с этим филистимлянином. Как мы это называем? Что делает здесь Давид? Берет на себя ответственность. Давид здесь берет на себя ответственность. И говорит, не бойтесь, пускай никто не падает духом из-за него. Братья и сестры, вот это есть способ, как получить возвышение на работе. Кто хочет получить возвышение на своей работе? Начните брать на себя ответственность. Кто хочет иметь авторитет среди своих коллег, среди своих друзей в обществе? Начните брать ответственность за общество. Но, видите, ответственность, послушайте меня внимательно. Некоторые люди неправильно понимают ответственность. Они думают, брать на себя ответственность – это командовать. Это неправда. Командовать – это не то же самое, что брать на себя ответственность. Вы слушайте меня внимательно. Если вы хотите брать на себя ответственность у себя на работе, если вы хотите брать на себя ответственность в обществе за какое-то дело, давайте я вам скажу, как это делается. Ответственность человек берет на себя через смирение и согласие служить. Смирение и согласие послужить. Это есть ответственность. Допустим, здесь Давид говорит, я не скажу, он мог бы прийти и сказать, вот,
идите туда, я командую вас, вот, разобрайте. Это не ответственность. Это дешевая ответственность. Это наша проблема часто с нашими детьми. Это всегда наша проблема с нашей супругой. Мы думаем, мы берем на себя ответственность. Говорим, замужи, иди сюда, сделай, иди сюда, сделай. Нет. Человек, который берет на себя ответственность, смиряется послужить сам, прилагает себя на служение. Это то, что делает Давид. Брать на себя ответственность, это не командовать, это наоборот согласиться сам послужить человеку. Даже когда ты больше этого человека, даже когда этот человек не заслуживает это. Это то, что Давид делал. Он говорит, вы не волнуйтесь, оставьте меня с этой проблемой. Оставьте меня с этой ситуацией. Я справлюсь. Я пойду решу эту проблему. Я за свой счет пойду. Я за свою голову пойду. Я на свою энергию, на свою силу пойду. Вот что такое брать ответственность. Он не командует других, но он сам делает. Он унижается, смиряется и служит. Вы понимаете это? Это то, что он сделал здесь. Он говорит, пусть никто не падает духом из-за него. Раб твой пойдет. Я пойду. Вот ответственность. И сразиться с этим человеком, с самим филистимлянином. Послушайте сюда, братья и сестры. Брать на себя ответственность, то, что сделал этот человек здесь, умение брать на себя ответственность, это золотой. Это золотой характер, это золотой качество. Но есть другой стороны медаля, как мы берем на себя ответственности. Здесь можно брать на себя ответственность и ничего не делать. Поэтому брать ответственность на себя очень близко связано с другим словом, которое мы называем инициативностью. Проявлять инициативы. Если кто пишет, вы можете писать. Если очень многие таких людей, они переживают за все. Переживают за церковь, переживают за что, переживают за работу, переживают за семью. Но никогда не берут на себя ответственность. Вроде бы их переживаниями, они вроде бы хотят брать на себя ответственность. Но если не хватит у них инициативы, проявлять инициативы, ничего не выйдет. Алло, послушайте, что дьявол использует, чтобы убить инициативность в человеке. Дьявол часто знает, что у тебя есть способность, знает, что Бог хочет тебя возвысить, поднять. Часто подходит к человеку и говорит, ну, это не скромно. Это не скромно, а то подумал, что ты гордый. Лучше замолчать. Ничего не говорит, ну. Это ложная скромность называется. Напишите, ложная скромность. Брать ответственность на себя, это то же самое, что проявлять инициативы. Особенно, когда ты видишь, что что-то нужно делать. И я вам скажу, люди, которые достигают успеха в этой жизни, они есть люди, которые умеют брать на себя ответственность. Люди, которые имеют какую-то высоту, посмотрите любую жизнь, это люди, которые знают, как брать на себя ответственность, и это есть люди инициативов. Братья и сестры, вы хотите, чтобы Бог дал вам авторитет, чтобы Бог возвысил вас в жизни? Это не только в церкви, это не просто перед Богом, но перед обществом тоже, перед, коллегами в школе, на работе и так далее. Вы не можете позволить себе быть второсортным человеком. Вы знаете, вчера я где-то проповедовал в какой-то школе. Я сказал, я беру на себя ответственность, что если люди в нашей церкви, кто ходит сюда постоянно, будут слушать то, что я говорю, и будут исполнять то, что я говорю, Бог заложил в них такой источник мудрости, что скоро на Украине и в Киеве люди будут бежать за нами, за членами церкви, нашей церкви, чтобы получать советы.
если мы будем слушать. Я вам скажу что-то о мудрости. Давайте откроем, пожалуйста, 4 главу притчи. Быстренько. 4 глава притчи. Потому что Бог наделит вас такой мудростью, что люди будут спрашивать тебя, откуда ты приехал. Ты ни откуда не приехал, ты только человек, знающий Слово Божие. Бог поставит членов церкви первыми в эстраде. Бог поставит их первыми в университетах, первыми в бизнесе, первыми в школах, первыми в музыке, первыми везде. Я вам гарантирую это, если люди будут слушать Слово Божие. Послушайте меня. 7 стих, 4 глава притчи, 7 стих. Посмотрите внимательно. Притчи 4:7. Послушайте внимательно. Послушайте внимательно. Послушайте внимательно. Моя проблема в том, что я не могу понять, как люди слушают Слово Божие, и они не исполняют его, делают другое. Это не поможет нам. Бог-то хочет нас понять. Поэтому Он дает нам Слово. Это серьезные вещи все. И всякий раз, когда вы слушаете Слово, надо задавать себе вопрос, что мне делать? Какие шаги мне предпринимать? Господь, что мне делать? Что ты хочешь, чтобы я делал? Как это Слово должно исполняться в моей личной жизни? Таким образом, с таким отношением, ваши высоты никто не остановит. У вас будет такая высота без ограничения. Посмотрите, что здесь написано. Главное — мудрость. Мудрость есть главное в жизни. Мудрость есть главное в жизни. Мудрость есть главное в жизни. Мудрость в этой жизни самое главное. Оно главнее золота. Оно главнее серебро. Оно главнее, чем чем жемчужины. Оно лучше бриллиантов. Главное в жизни мудрость. Главное мудрость. Человек мудрый — это сильный человек. И, братья, я говорю, слушайте, что Бог начнет сейчас одевать нас такими мудростями. Он начнет начать нас этими проповедями, такими глубокими мыслями, мудростями, что мы будем как ходящие сокровища в городе. Мы будем сиять прямо, и люди будут смотреть на нас и получать для себя удовольствие. Мы будем смеяться, и люди захотят смотреть на нас еще раз. Мы будем говорить, и люди захотят просто открытыми ртами смотреть на нас, говорить, рассказывая. Мы будем ходить по-другому. Благодаря чему-то, что мы будем знать. Потому что главное в жизни — это мудрость. Посмотрите, главное — мудрость. Послушайте дальше, что там написано. Приобретай мудрость. Приобретай мудрость. Некоторые из нас, мы хотим приобретать что угодно. Мы можем навесить на мужей, купим мне следующую шубу. Купим мне ботинки такие, или что. Мы можем покупать что угодно, машину и так далее. Но не ищем мудрости. Заблуждение. Заблуждаемся. Но написано, главное — это не что угодно, что ты можешь искать. Главное в этой жизни — это мудрость. Это не машина, не квартира, ничего. Приобретай, купи, написано. Купи мудрость, приобретай. А некоторым из вас вам тяжело даже кассету купить. За 2 гривны. Или видеокассету за 10 гривны. Но кофту за 100 гривны купите. Потому что мы не знаем цены мудрости. Мы не знаем цены мудрости. Мы ругаем продавцов кассет, потому что мы говорим, слишком дорого. 2 гривны слишком дорого. А ботинки за 200 купи. Потому что люди не знают, что такое мудрость, you know. Больно до кости. Обидно, you know. Но главное это в жизни, это мудрость. Поэтому Бог говорит, приобретай мудрость, купи ее. Если бы я был на вашем месте, я бы каждую кассету, видеокассету, аудиокассету, а я бы один из них приобрел бы.
Почему? Потому что вы слушаете меня, вы думаете, вы понимаете что-то, вы ничего не понимаете еще. Потому что когда ты слушаешь, только 10% понимаешь. Поэтому нужно переслушивать эти кассеты, чтобы она могла войти в вас, и чтобы вы могли жить этой жизнью. Приобретай мудрость. А и всем имением твоим приобретай разум. Всем имением. Всем имением. Что мы имеем? Деньги, машина, квартира. Бог говорит, всеми этими имениями ищи мудрость, разум приобретай. Потрясающие вещи. Глубина какая. Потому что, слушайте, в этом мире только люди мудрости правят. Потому что написано в 8 главе притчи, 6-7 стих, что ибо, или какой стих, 16 стих, или какой, 8 глава притчи, написано, ибо цари царствуют именно мудростью. Мною цари царствуют. Мудрость говорит, мною цари царствуют. Какой стих? 15-16 стихи. И начальники издают правду. Мною. Люди, которые царят в этом мире, почему они там? Потому что они что-то знают лучше тебя. Но Бог дал нам источник, жерелье. Мудрости тут. В этой церкви. Мы можем стать лучшими в этом городе. Лучшими в этой стране. Благодаря силе мудрости. Во всех направлениях. В бизнесе, в учении, в школе, в университете. Мы можем стать лучшими через Слово Божие. Бог начинает красить и возвещать нас. Мы будем сиять, как бриллианты. Благодаря мудрости. Поэтому мы сегодня говорим о какой мудрости? О мудрости, ответственности и власти. Что власть придет к нам через ответственность. Что возвещение придет к нам через ответственность. Потому что в 8 стих этого 4 главы притчи написано высоко цени ее, цени мудрость высоко. Но мы с вами, мы можем ценить что угодно высоко, только не мудрость. Оцениваем одежды, оцениваем марки машины, оцениваем что угодно, только не мудрости. Но Бог говорит, что единственное место, чтобы что-то ценить в Библии, говорит, цени только мудрость. Цени ее, не просто как-то, цени ее высоко. Цени ее высоко. Цени ее высоко. Цени ее высоко. И она тогда, если ты будешь ценить мудрость высоко, эта мудрость возвысит тебя. Видите, написано. Эта мудрость возвысит тебя. Эта мудрость возвысит тебя. Эта мудрость возвещает в этом мире. Никто не пойдет выше своей мудрости. Если он даже достигнет, он упадет скоро. Возвысит тебя. Она прославит тебя. Но мы с вами ищем, чтобы человек прославил нас. Мы ищем, чтобы друзья прославили нас. Мы ищем, чтобы знакомые прославили нас. Мы ищем славу там, где ее нет. Слава кроется в мудрости. Слава от Бога кроется в мудрости. Цени ее высоко. Она возвысит тебя. Цени ее высоко. Она прославит тебя. Если ты прилепишься к ней. Это о чем мы говорим. Давид понимал эту мудрость. Он взял на себя ответственность и автоматически он стал великим. Потому что написано, если ты хочешь, Евангелие от Матфея, 20 глава, 26 по 28 стихи. Кто хочет быть великим в этом мире, то должен стать меньшим. Путь к возвещению в Божьем Царстве в этом мире, это чтобы служить, это чтобы приложить себя в служение другим людям. Единственный путь и способ, как возвещаться, это унижаться и служить другим. Вот почему я предоставлял возможность всем иметь служение в церкви, чем-то заниматься. Потому что я не хочу, я не желаю, чтобы кто-то остался внизу. Я желаю, чтобы все возвещались, чтобы все стали великими в этой церкви. Через эту церковь, чтобы мы просто посрамили мудрость мира сего. Чтобы мы просто посрамили,
Мирских, через нашу мудрость. Не через связи, не через деньги, не через золото, но через мудрость. Потому что даже цари царствуют ими. Аминь. Кто хочет быть первым, пускай будет рабом всем. То, что Библия говорит. Так что инициативность пускай вернется к вам во имя Иисуса. Я молюсь за вас, вы не говорите аминь. Я говорю, пускай вернется инициативность к вам во имя Иисуса. Пускай желание брать на себя ответственность вернется к вам во имя Иисуса. Это то, что поднимет. Это то, что возвысит. Это то, что поставит на гору. Это Божья мудрость. Не теряй инициативность в жизни. Не теряй ответственность, желание брать на себя ответственность в жизни. Они нужны. Они помогут. Они укрепят. Они возвысят твою голову. Они помогут твою голову свежим елеем. Это мудрость Божья. А также, помните, как я назвал проповедь? Не отклонись от своих ответственностей. Не отклонись от своих ответственностей. Что это значит? Не будьте Саулом, будьте Давидом. Саул отклонился от своей ответственности и стал униженным. Давид взял эту ответственность на себе и стал царем. Кто мы, братья и сестры? Давайте ответим. Саул или Давид? Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Те люди, у кого свидетельства, подойдите сюда. 2-3 человека. Если Бог открыл ваши ухо, или мы назвали эту вашу болезнь, Бог сделал вам чудо, подойдите быстро, или вы хотите о чем-то еще. Не больше 2-3. Давайте помолимся, попросите у Бога благодать и силу, чтобы проявлять инициативность, чтобы не отклониться от своих ответственностей. Скажите Богу, я не хочу отклониться. Я не хочу отклониться. Я не хочу отклониться от своей обязанности. Надо брать ответственность, обязанности на себе, чтобы возвышаться. Просите у Бога. Помоги мне смириться, чтобы служить другим. И через служение другим мы возвысимся. Давайте будем молиться за себя. Кем ты хочешь быть? Саулом или Давидом? Все, наверное, хватит, да? Хорошо, вы еще последний. Кем ты хочешь быть? Саулом или Давидом? Саулом, да? Проси у Бога, чтобы Он дал тебе эти качества. Смелость, дерзновение, самопожертвование за других. Если у вас нет служения в церкви пока, просите у Бога, чтобы Он помог вам найти служение. Во имя Иисуса Христа. Аминь.